здоровье? Все в порядке. Приступать пора к зарядке. Как приятно быть здоровым, ранним утречком вставать. И еловым, и сосновым, и сосновым, и еловым чистым воздухом дышать. Не боюсь я, Мишка, бурой свежей утренней росы. Под моей мохнатой шкурой, под моей бурой шкурой сердце бьется, как часы. Я с утра в лесу гуляю, не болею никогда. Мне здоровье закаляют, закаляют, укрепляют солнце, воздух и вода. Ломота колет сердце, в лапах дрожь. Что ж ты к дятлу не пойдешь? Надо к дятлу обратиться. Он у нас такая птица, сразу скажет, что к чему. Не ленись, сходи к нему. Вот немного обожду. Станет хуже, я пойду. Что с тобою? Сам не знаю. Не здоровится мне что-то. Лезет шерсть в костях ломота. Провалили собака. Шкура стала
пропадаю. Пропадешь, если к дятлу не пойдешь. Надо к дятлу обратиться. Есть у нас такая птица. Разберется, даст совет. Да, так да. А нет, так нет. Топтыгину привет! Ты здоров ли? Видно, нет. Не здоровится мне что-то. Лезет шерсть. В костях ломота. Ничего, почти не ем. Аппетита нет совсем. Кашей душит по утрам, дурнота по вечерам. В сердце, в лапах дрожь. Верно, куришь, коль не пьешь. Да, курю. Откуда знаешь? Больно дымом ты воняешь. Да-с, выстукивать непросто медведей такого роста. Не дышать и не сопеть. Ты больной, хоть и медведь. Ну-с, мне все как будто ясно. Не смертельно, не опасно. Накопилось в легких копоть. От куренья вся беда. Ты, Топтыгин, хочешь топать? Брось куренье навсегда. Бросить? Трубку, зажигалку и сухим листом кисет? Точно так. Не прошу. Жалко. Выполняй-ка мой совет. А не то в своей берлоге ты, медведь, протянешь ноги. Привез медведя. Настоящий? Настоящий. Да, да к тому же еще курящий. Завтра утром на вазу в город, в цирк его свезу. Он для них готовый номер. Да он как будто... Много говорить, постарайтесь не курить.